Итак, автор, композитор Яков Зитнер. Филипп. Слова Филиппа Круглова. Песня «Капельки» исполняет автор. Дождь идет на улице, мне нельзя гулять. И лишь мне капельки на стекле считать. Капельки, капельки, 3, 4, 5. Капельки, капельки, мне не сосчитать. Я открыл окошко и прочел стекло, но опять их много, новых натекло. Капельки, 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 3, 4, 5. Капельки, капельки, мне не сосчитать. Капельки, капельки, 3, 4, 5. Капельки, капельки, я устал. Браво! Посвящается Раминте Войцекускайте. Молодец.